Ребята, привет! Сегодня сделаем замену батарейки в штатном брелке сигнализации Hyundai Matrix. Вот здесь можно немного поднять, поднимается крышечка, здесь резинка. Вот с этой резинкой, ребята, надо быть аккуратненько. Вот здесь есть пластмассовая проставочка, которая идет по углам, и она держит вот эту резинку. Если потянуть неаккуратненько, то можно просто вот эту резинку порвать, как предыдущие хозяева уже делали. Вот. И теперь можем аккуратно вынимать. Вот эта пластмасска, ребята, которая держит вот эту резинку. Вот она. Если ее не вынуть, резинку потянуть, резинка просто порвется. Вот здесь видите как. Поэтому будьте аккуратны. Вот сама плата. Вот батарейка. Батарейка, ребята, здесь идет CR2032. И все в обратном порядке собираем. Собрали назад брелок, ребята. Собрать брелок проблемнее, чем его разобрать.